Так, ну вот, запаял я это дело. Вот так получилось. Что там видно? Короче. Затянулось первое видео, там решил его укоротить. Значит, все запаялось, все отлично. Проверить очень просто. Значит, дуем в одну дырку, а пальцем придерживаем другую. Только дуем не ту, что паяли, что там еще кислота осталась. Отлично. Все, запаяли. Вода не пройдет. Дым проходит. Дым проходит. Теперь нужно это все отмыть. И желательно, конечно, это все дело залить или уксусом. Ну вот, залить уксусом. Или кротом. И пускай там это, ну там накипи-то особо не должно быть внутри. Но вот эти все соты, скорее всего, что там что-то, какие-то отложения есть. Вот, как здесь, например, срань вот это вот такая. Ну, там это все есть. Но покупать это дело, это очень дорого сейчас. Это латунь. Нужно обойтись своими силами и радоваться жизни. Короче, если кому-то было полезно, ставьте там, не знаю, ставьте, не ставьте, в общем. Смотрите и делитесь опытом своим тоже сами. Всем большое спасибо за внимание, за потраченное время. Надеюсь, мои труды не пропадут даром. Буду теперь ездить в тепленькой машинке. Все, пацаны, привет.